Я так и знал, что это этим закончится. On the beat so twicky, bitch. Вы потом около недели назад, или даже двух, сказали, что видео будут выпускаться еженедельно. Ну, объясните, почему так мало видео вообще за полтора месяца? Сложный вопрос, слишком. Просто объясните, по каким причинам вы не держите слово. Fight! Ребят, всем привет! И сегодня я хочу вам рассказать о топ-истории, которая с нами произошла только что. В общем, мы пошли в лесопарк, чтобы снимать Fight Challenge. Это челлендж, где два человека изображают, симулируют драку. Вот с этого приступка человек должен был упасть не в воду, а вот туда вот. Вот. И как вы думаете, что случилось? Я понял, что я просто не удерживал равновесие. У меня был вариант, либо упасть ногами как раз, либо упасть в воду. Я выбрал воду. Потом я когда понимаю, что вот передо мной вода, и сейчас я буду купаться. Когда я упал, там было много всего. Там был какой-то мусор, и там была огромная коряга. Где-то вот повсюду, по пояс там глубина. Пам. Похож на Хоббита. Я ищу того, кто готов отправиться навстречу приключениям. Сейчас мы идем домой, Ваня весь мокрый, ему надо отогреваться, чтобы он не заболел. Fiery mountain beneath the moon, the words unspoken will be there soon. For home a song that echoes on, and all who find us will know the tune. В общем, ребята, мы снимаем выживание в лесу. Сейчас мы идем, ищем костер, на которого можно погреться. Че, реально хочешь туда пойти? Снимаете на камеру, да? Да, так, влог небольшой. Мы остались одни посреди чащи. Добрые люди оставили нам костер, да. Предложили нам булочку покушать и шашлычка, но мы отказались. Вот, и сейчас мы остались одни и будем выживать в лесу. Сейчас мы будем делать шашлыки из носков. Дамы и господа, только сегодня в нашем цирке лесных бомжей. Ладно, шучу. Это будет очень горячо на самом деле. Не надо. Этот человек не чувствует боли. Что же он творит, господи? Это же настоящий лесной человек. Это же настоящий лесной человек. На ноги горят. Ноги очень замерзли. На ноги горят. Ноги очень замерзли. Ай, ай. Нет, все. Это уже слишком. Страшно. Ага.
Двумя руками. Не, вот так вот терпимо, а вот если чуть-чуть слониться... Пам. И сейчас мы сыграем в самый жесточайший челлендж на всея русском ютубе. Мы будем играть в горячую картошку с горящим угольком. Если ты не веришь, возьми его, попробуй. Мне страшно, слышь. Он горит. Он горит. Он горящий. Да ладно. Ты что, офигел, что ли, слышь? Ты чуть в камеру не попал. What you say? That you only meant when. Каждый из нас по очереди называет имя блогера, название канала. Пока он этого не сделает, он не может отдать уголек другому участнику. Ну что, погнали? Азазин. Блогер? Блогер? Что ты пытаешься мне сказать, родной? Что, синематограф, что ли? Катя Клэп. Марьяна Рош. Ивангай. Саша Спилберг. Привет, меня зовут... Саша Спилберг. Саша Кэт. Паша Бумфик. Мартыненко. Вова Алексир. Саша Шафик. Паша Павлова. Шпагина. What you say? Я не знаю никого больше, господи. Ларин Хованский. Ларин Хованский, Санек. Соболев. Николай Соболев. Я тоже, прямо скажем, в шоке, потому что это было, ну, просто дико горячо. Приятный Ильдар. Неприятный. Джарахов. В общем-то, ребят, этот челлендж мы передаем всем топ-блогерам, которые не испугаются это повторить. Ну все, мы заканчиваем наш влог. Увидимся дома. Ну что ж, ребят, это видео подошло к концу. И Ванек у нас окончательно замерз. Мы снимаем это видео спустя неделю. Я скажу честно. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Как же это было, господи. Всем всего хорошего. Увидимся в новых видео. Пока-пока. Все.